Джинджер, а это моя чихающая панда. Чихающая на все, кроме мира литературы, панда. Сегодня мы поговорим с вами о произведении Марка Леви, только если это было правдой. Что, не знали, что у этого автора есть такое произведение? Оно издается под названием «Между небом и землей» после выхода в прокат одноименной экранизации. Скажите, как часто у вас бывает такое? Вы смотрите фильм, который вам, скорее всего, даже не нравится, а потом узнаете, что этот фильм снят по книге, которую теперь вы, скорее всего, даже читать не захотите. Узнаете себя? А вот панда узнает. Но в этот раз все было по-другому. Я думаю, многие видели фильм «Между небом и землей» режиссера Марка Уотерса с Риз Уизерспун и Марком Руффало в главных ролях. Легкая мелодрама, которую можно посмотреть несколько раз. И вот в магазине я наткнулась на книгу с названием «Между небом и землей» и изображением главных героев фильма на обложке. Меня распирало любопытство, и я ее приобрела. Да, возможно, кто-то скажет, что стыдно не знать, что есть такой автор Марк Леви, и что это произведение было написано еще в 2000 году, а экранизация вышла в прокат в 2005. Но если честно, хотя я очень люблю книги, читать их я не всегда любила, а точнее сказать, я всегда ленилась. И эта лень превалировала надо мной и до 2000-го, и какое-то время после. Очень долгое время после. Итак, представьте себе, Сан-Франциско, рассвет, викторианский дом, прекрасная квартира и хозяйка квартиры. Сан-Франциско, день, викторианский дом, хозяин квартиры. Это и есть главные герои мистического романа. Почему мистического? Да потому что главный герой живой, а главная героиня – призрак. А дальше они должны спасти друг друга. И вот уже которая книга рассказывает нам о том, что любовь – это великая сила. Если вы тот единственный, кто не видел фильма, скорее читайте книгу. А если вы уже посмотрели фильм, то все равно читайте книгу. Оставляйте внизу в комментариях свои мнения о том, считаете ли вы любовь великой силой. Ну а мы говорим вам спасибо большое за внимание, всем хорошего дня, отличного настроения и, надеюсь, до новых встреч! Между небом и землей мы остались вдвоем с тобой. Никто